Здравствуйте. Сейчас на вот этом автомобиле заранее лишенным качества сокращенно ну, АЗЛК будем, будем менять коробку передач. Я думаю, для начала надо э, снять э, э, штаны, чтобы они уже не мешали. Ну э, и от коробки э, открутить э, гран Ну, ну э, спидометра я уже снял. Это сцепления тоже. Сейчас, сейчас буду снимать штаны. Решил я штаны снять вместе с выпускным коллектором. Сейчас посмотрю, что с этого получится. Вроде бы-то получается неплохо. Вот наши штаны уже они нам мешать не будут. Теперь будем раскручивать э, привода. Э, там э, болт под шестирадик на 8. Вот э, фирма Ну короче топ-ту. Сейчас с этой стороны ну и с этой естественно. Вот я снял одну ганату. здесь не то что лап, а полные а букву П. И вместо смазки уже уже грязь, вот люфтяка, ну, а дядька утверждал, что там все новое, все отличное. Я решил, чтобы полося не мешали, а ведь решил их вытащить. Здесь ничего сложного нет гайку одну откручиваем и вытаскиваем то будет удобней здесь та же самая история тоже люфтяка. ну и так само вытаскиваем вытаскиваем газон. так вот После этого, как мы сняли гранаты, э, э, отсоединяем стартер на шпильках и откручиваем по кругу коробку. Вот, ну, вот видать, на 17 одна гайка, и там вверху, ну, э, и по кругу. Вот здесь должна быть, но ее уже нету. Вот здесь вот. И это вот вверху. Это, вот. И это вот как открутили эту коробку по Теперь приступаем. Вот здесь под дружка коробки. И вот здесь список переключения скоростей он болт и вот здесь тяга. сейчас посмотрю или всю ее, ее отключу или, или, только там здесь я открутил вытащил но здесь получается э, не, ну, до упора не, так, не снимается вот это тяга я решил снять, снять, полностью вот этот вот рычаг он там вот на четырех 4... э, гаечках вот я гайки отпустил За этот момент истины У нас в руках, и она нам мешать не будет. И теперь э, откручу ее подушку и будем снимать коробку. После этого, как снял крепление подушки, э, снял саму коробку но ну, э, э, коробка очень тяжелая э, но ну, самому снять можно но ставить желательно вдвоем в принципе вес вес нормальный и подшипнику тоже локти ну, сейчас будем смотреть э, мы видим здесь э, патроны, подушку двигателя, ну и вот само обослепление, вот здесь болты по кругу откручиваем и смотрим. Чтобы маховик не, не проворачивался, вот можно использовать клапан от машины. Вот сюда вот, вот, вот. Снял я корзину, ну здесь вот маленькая выработка, ну это ничего страшного. Э, диск уже чуть-чуть поизносился, -чуть но пружины нормальные. Сейчас на э, накладки новые наклепаем еще походит И здесь вот на венце до половины зубы сносились Сейчас надо снять э, маховик и и, и переставить наоборот. Ну и, и, и заодно проверяем э, подшипник. Вот кстати, я обратил внимание. Вот у меня диск э, из 41 Москвича 21.41. Э, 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 а здесь стоял э, Жигульский э, 21. 0,6, він там, может видно, написано, то що ну, э, можна в э, принципі, диск. Э, і для виставлення цеплення э, підходить э, Жигуль... теж Живольовський э, первичний волк. Вот когда мы сняли э, маховик, ну, э, он здесь ставится в одном положении. Здесь вот наколенул э, э, шплин, что его там не перепутаешь. И вот э, видно, что из заднего сальника бежит масло, уже, уже потекает. И, и лучше сразу заменить из сальника. Уже э, заодно, чтобы было. Ну и, и сейчас будем перестать венец винет. Вот здесь. Все хорошо видовать. Ладик меняется. Ну, вот, вот эти болты э, по кругу э, э, откручивать не, не надо вот берем э, вот вверху, вставляем под вот спальник и вот, вверху, вот так вот вставляем и вытаскиваем его оттуда вот он у нас уже, уже в руках ну а теперь новый э, ставим на место намазываем новый стальник mm -hmm. герметиком и аккуратненько mm -hmm. выбиваем его на место венец маховика сбиваем вот у меня забило ну, тупое и вот сюда ставим и молотком по кругу избиваем вот так вот так, вот он у нас стоял вот этим местом э, до картера. значит нам надо его поставить теперь на э, наоборот э, ну я э, э, у хозяина машины спросил он сказал что э, новый ставить ему не надо, а да, просто вот этот перевернуть. Ставим вот так вот его. вот вот горел, и греем тот круг, ну, прямо нам по и он сам на Э, э, венец лучше греть э, на земле, Вон, на мавеку не получилось, она, э, ну, металл тепло забирает, ну, Она на земле подарила, и, и тогда э, э, хорошо одевается, ну и потом э, досадить его так вот э, по кругу, чтобы, чтобы э, везде село на свое место. Ну, и, и, вот теперь все ставим в обратной последовательность. Вот здесь еще новая, ну, вот эта э, тропа. Буду ставить, э, заменю здесь сальника. Э, сразу ставим то есть с стороны. Ну, и подшипник выжимаю вот здесь. Тоже. Вообще его нету. Ну все, всем желаю э, удачного ремонта в этом э, э, ну, автомобиле, заранее лишенном качества, э, сокращенно АЗЛ. До свидания, всем э, э, удачного ремонта.